Наш эфир продолжает брифинг оперативного штаба по лесным пожарам. Узнаем о текущей обстановке в республике. Предлагаем послушать. Дмитрий Ильич, доброе утро. Какова обстановка с лесными пожарами в республике на сегодняшний день? Доброе утро. Всего на территории республики действует 27 пожаров, тушится из них 7. Людей на этих пожарах работает 325, техники 31. Локализовано за сутки 3 пожара, ликвидировано 5. Для тушения лесных пожаров, мониторинга обстановки и передислокации личного состава привлекались воздушные судна. Количество 7 единиц, приближенным и угрожающим населенным пунктам, объектам экономики пожаров нет. Пожары присутствуют активно в 4 районах. Это Мирнинский, Сунтарский, Усьмайский и Чурапчинский. Спасибо. Это был брифинг оперативного штаба по лесным пожарам, а мы продолжаем. Вы смотрите новости, в студии Валерия Наумова. Здравствуйте. Главные темы этого утра. Глава Якутии поздравил горожан с Днем знаний. В этом году за парты сядут 148 тысяч школьников. Военным и силовикам выплатить единовременное пособие. Владимир Путин подписал соответствующий указ. Российские спортсмены завоевали 13 медалей. Расскажем, как прошел 7-й соревновательный день Паралимпийских игр в Токио. Глава Якутии Айсен Николаев поздравил якутян с 1 сентября Днем знаний. По всей республике начало нового учебного года встречают 148 тысяч школьников и 50 тысяч студентов. В том числе в 1 класс отправляются 16 тысяч детей. Он отметил, что в этом году учебный год начнется в традиционном очном формате. Продолжается строительство школ и детских садов в республике. Все это направлено на достижение главной задачи – создать равные стартовые возможности для каждого ребенка и для каждого молодого человека в Якутии вне зависимости от места его проживания. Также Айсен Николаев на 2024 год поставил цель войти в число лучших 15 регионов России по качеству образования. Тем временем на торжественную линейку дети традиционно приходят с букетами для учителей. Какие цветы сейчас в моде и во сколько обойдется цветочное поздравление 1 сентября, расскажет Саргалана Неустроева. Традиция дарить букеты цветов учителям на 1 сентября относительно молодая. Зародилась она в 80-е годы, когда впервые был объявлен Всенародный день знаний. Правда, выбор цветов в те годы был невелик, потому часто в ход шли цветы с грядок. Я жила в Амге, она тоже. И мы где-то где собрали? Возле дома, наверное. Да, где-то возле дома собрали. И я так стеснялась подарить учительнице, что я отдала своему младшему брату, и он подарил. Втихаря некоторые, конечно, рвали. На площади Ленина раньше цветы только росли. И вот некоторые, конечно, и на площади Марата. Я знаю, что там раньше немножко так рвали цветочки для своей учительницы. Однако времена вынужденного вандализма давно прошли, и рынок уже давно диктует свои правила. Роскошные хризантемы, нежные розы, милые гипсофилы и никакого пластика. Вот главные амбассадоры любого букета. В тренде сейчас пышные объемные букеты, микс, монобукеты, то есть из только одних цветов. В крафте очень красиво смотрится. При этом на то, каким будет букет, влияет и то, кому вы его дарите. Молодым учителям более нежные цвета, ну а если в возрасте, то уже можно и погуще цвет. По словам якутских флористов, средняя цена букета по городу стартует от 1000 рублей. При этом готовиться к сезонам праздников цветочные магазины начинают еще за неделю. Закуп цветов у поставщиков возрастает в 3-4 раза. В праздничные дни букеты не дорожают. Все зависит от транспортировки, от того, откуда заказывают цветы. А тем временем кому-то могут понравиться и полевые цветы. Но для тех, у кого аллергия на пыльцу, существует и альтернатива – сладкие букеты. В этом году приготовили букет
Нашему учителю, у нее аллергия, поэтому купили в этом году шоколад. А можно отснять, да? Да, конечно. В последнее время в прошлое уходят и гендерные стереотипы. Популярность набирают мужские букеты сдержанных и темных оттенков. Поэтому не забудьте поздравить и учителей мужчин. Как бы то ни было, будьте уверены, какой бы ни был букет, получить его приятно каждому. Саргалана Неустроева, Джулус Иннокентьев, Якутск. Между тем, с сегодняшнего дня в России стартует новая культурная программа «Пушкинская карта». С ее помощью молодые люди в возрасте от 14 до 22 лет смогут покупать билеты в театры, музеи и концертные залы за государственный счет. Речь идет о специальных счетах. Находящиеся на них деньги можно будет потратить только на культурные мероприятия. Сначала государство зачислит на каждую карту по 3000 рублей. В следующем году сумму планируют увеличить. Заявку на участие в государственной программе уже можно оформить на портале госуслуг. В Якутии в программу пока вошли 4 учреждения. Это Русский драмтеатр имени Александра Сергеевича Пушкина, театр оперы и балета, филармония и музей «Моя история». Все учреждения уже определились репертуаром, который будет доступен по Пушкинской карте. Президент России Владимир Путин подписал указы о единовременной выплате военным и силовикам. Сумма пособия составит 15 тысяч рублей. В первую категорию вошли военнослужащие по контракту, а также курсанты военных профессиональных учебных заведений и организаций высшего образования, не заключившие договор на прохождение службы. Во вторую – прокуроры, сотрудники СК, ФСИН, полиции, Росгвардии, таможенной и противопожарной служб. Деньги переведут в сентябре. В указах подчеркивается, что эти средства недоступны для удержания по решениям судов и других органов, а также на основании приказов командиров. Кроме того, по 10 тысяч рублей выплатят пенсионерам. Соответствующие документы глава государства подписал ранее. К другим темам. Современные ремонты, новое оснащение. Детские сады Ленского района постепенно обновляются. Какие учреждения в этом году будут отремонтированы, подробнее расскажет Анна Кожевникова. Масштабный фронт работы в этом году в детском саду «Солнышко». Около 4 миллионов рублей выделено из районной казны на ремонт этого дошкольного учреждения. Буквально в прошлом году завершили обшивку фасада. В этом будут доведены до совершенства все кабинеты и помещения внутри здания. А именно внутренняя отделка, замена кафеля в коридорах, на лестничных площадках, туалете, моечных комнатах, установка новых межкомнатных дверей, утепление 2 тамбуров для воспитанников младших групп, а также утепление полов на первом этаже. Срок окончания работ в контракте прописано 1 ноября 2021 года. Надеемся, что подрядчик уложится в эти сроки. Детский сад закрыт с четверга. Прошлой неделе дети находятся в группе, в 3 группах теремка, в детском саду «Теремок». Поэтому препятствий для проведения полноценного ремонта нет. Подрядчики общества с ограниченной ответственностью огнезащитные технологии уже приступили к работам. Сегодня пыль в коридорах детского сада стоит столбом. Подобная ситуация ожидает детский сад «Сказка». Только здесь заменят систему отопления. Пока демонтировали беседки на детских площадках, согласно Санпину и федеральным образовательным стандартам, установят новые. По «Сказке» там текущие ремонты будут тоже. И капитальный ремонт будет системы отопления, и текущие ремонты по утеплению стен там частичные. Такие, это по линии гранита, как эксплуатация, они проведут эти ремонты. Также ремонт ожидают детские сады поселка Нюя, Витим и других поселений. Всего в этом году выделено свыше 31 миллиона рублей из казны районного бюджета на дошкольные образовательные учреждения. Работы начались в конце лета из-за позднего срока поступления финансирования. Анна Кожевникова, Виталий Андреев, Ленск. В Якутске завершился первый в республике курс профессиональной переподготовки по стратегическому маркетингу. Накануне состоялось мероприятие по защите дипломных работ. Выпускники представили маркетинговые стратегии для 5 якутских компаний. Курс организовала образовательная платформа «Школа глобального бизнеса», открывшаяся в декабре 2020 года. Цель школы – вывести якутские компании на международный уровень. В качестве преподавателей были приглашены эксперты маркетинга всероссийского и международного уровня. Это называется практикоориентированный курс.
Да? То есть это такой достаточно известный в международных западных школах, когда мы теорию разбираем не просто сухую теорию, а тут же применяем на практике. И здесь отличие в том, что мы на проект взяли 5 кейсов от якутских компаний, которые выставили свои бизнес-задачи именно по стратегии маркетинга. И мы, как вводные, взяли эти данные от якутских компаний и в течение 5 месяцев делали им маркетинговую стратегию вместе со студентами с помощью федеральных и международных экспертов с большим опытом. Завершим наш выпуск новостями спорта. Российские спортсмены завоевали 13 медалей в 7-й соревновательный день Паралимпийских игр в Токио. 3 награды высшего достоинства в копилку команды принесли пловцы. Так, на высшую ступень пьедестала взошли Андрей Николаев, Валерия Шабальна и сборная ПКР, первенствовавшая в смешанной эстафете. Также первыми стали легкоатлеты Владимир Свиридов, Антон Кулятин, а также велогонщик Михаил Асташов. Вторые места заняли легкоатлеты Маргарита Гончарова, Евгения Швецова, Алексей Чуркин и пловчихи Дарья Пикалова, Наталья Будкова. Бронзовые награды завоевали легкоатлеты Никита Катуков и Федор Рудаков. Россияне по итогам 7 дней игр идут на 3-м месте медального зачета. На их счету 25 золотых, 16 серебряных и 33 бронзовые награды. Лидирует сборная Китая. На 2-й строке расположилась команда Великобритании. К этому часу это все новости. Хорошего дня!